Потери оккупантов резко выросли, ВСУ меняют тактику, наступает переломный момент в войне. США выводят войска, Трамп решил наказать Европу. Все детали решения президента расскажем. Неожиданный удар в спину. Главный друг американского президента открыто помогал Ирану, и это не Путин. Кремль раскачивает Литву, еще одна псевдореспублика и новые угрозы Москвы. Когда начнут их защищать? Об этих и других самых главных событиях вечера четверга, 9 апреля. Из потока событий выбираем самые важные. В эфире «Нехта». Я Алексей Бурлаков. Спасибо, что остаетесь с нами. Потери оккупантов выросли на треть, и в силах украинской обороны рассказали, как им удалось достичь такого результата. Главком ВСУ Александр Сырский заявил, что в марте подразделения БПЛА увеличили российские потери на 29%. За месяц украинские силы поразили более 150 тысяч подтвержденных целей. Это на 50% больше, чем в феврале. В среднем дроновые подразделения выполняют более 11 тысяч боевых задач в сутки. Уже 4 месяца подряд, начиная с декабря 2025 года, наши подразделения беспилотных систем обезвреживают больше личного состава противника, чем он рекрутирует в свои ряды. И это уже не только про линию фронта. По словам Сырского, за март силы обороны провели почти 350 ударов Middle Strike и поразили 143 объекта логистики и склада, 52 пункта управления и 20 объектов нефтяной и энергетической отрасли России на глубине от 30 до 120 километров. То есть украинские беспилотники все активнее бьют не только по живой силе, но и по нервам российской военной машины, по складам, штабу и топливу. Украина предупреждает: без нас никуда. Президент Зеленский решил напомнить своему американскому коллеге о развитии технологий и уникальном боевом опыте, который имеет украинская армия. Зеленский напомнил, что Киев – союзник Вашингтона в Европе. 1, 2, 3 years. Через 1, 2, 3 года дроны будут наносить удары на 10-20 тысяч километров. С реактивными двигателями они станут очень дешевыми. Появятся целые рои таких дронов. Вы не сможете защититься в одиночку. Мир должен помогать странам защищаться и отталкивать агрессора. Вот почему я считаю, американцам нужны мы, и нам нужны Соединенные Штаты. Если речь действительно пойдет о создании нового военного альянса, то без Украины вряд ли он сможет обойтись. Как вы думаете, нужен ли этот новый альянс вместо НАТО, в котором будет и Украина тоже? Пишите в комментарии обязательно. Трамп, похоже, решил проучить НАТО за нелояльность по иранской войне. The Wall Street Journal пишет, что в Белом доме обсуждают вывод американских войск из нескольких европейских стран, которые не поддержали операцию США против Ирана, и переброску сил туда, где к Вашингтону были более благосклонными. В частности, в Польшу, Румынию, Литву и Грецию. В числе возможных целей для сокращения присутствия источники называют Испанию и Германию. У меня есть прямая цитата президента Соединенных Штатов о НАТО, и я поделюсь ею со всеми вами. Их проверили, и они провалились. И я бы добавила, очень печально, что НАТО отвернулось от американского народа за последние 6 недель, тогда как именно американский народ финансировал их оборону. Это уже не просто обида Трампа, а реальный удар по единству Альянса. После встречи с Марком Рютте президент США публично заявил, что НАТО, цитирую, «не было рядом, когда мы в нем нуждались», конец цитаты. А сам Рютте признал, президент США явно разочарован отказом части союзников поддержать войну против Ирана. При этом Reuters уточняет, что речь пока идет именно об обсуждении, наказания и передислокации, а не о формальном выходе США из НАТО. Тем более, что выход исключительно по желанию президента запрещен законом 2023 года. Но даже без этого сигнал уже довольно жесткий. Вашингтон все громче намекает Европе, что за непослушание придется платить военными гарантиями. Президент отводит войска, но недалеко. Говорить о прекращении войны пока очень рано. Трамп уже держит палец на курке. Он заявил, что американские корабли, самолеты, войска и дополнительные боеприпасы останутся у берегов Ирана до полного выполнения настоящего соглашения. А если прогресса не будет, пообещал обстрелы еще более мощные, чем прежде. При этом Белый дом настаивает, ядерного оружия у Ирана не будет, а Ормузский пролив должен оставаться открытым и безопасным.
Все американские корабли, самолеты и военнослужащие вместе с дополнительными боеприпасами, вооружением и всем остальным, что является уместным и необходимым для смертоносного ведения операции и уничтожения уже существенно ослабленного врага, останутся на местах в Иране и вокруг него до тех пор, пока достигнутое реальное соглашение не будет полностью выполнено. Тем временем наши великие вооруженные силы пополняют запасы и отдыхают, фактически с нетерпением ожидая своего следующего завоевания. Но главная проблема в том, что это уже не мир, а очень хрупкая пауза между ударами. Reuters подтверждает, США и Иран действительно вышли на двухнедельное прекращение огня и готовят переговоры в Исламабаде, но доверия между сторонами почти нет. Тегеран уже дал понять, что пойдет на встречу с большой осторожностью, а весь конфликт сейчас держится на одном тонком волоске. Правда, в Вашингтоне уже успели дискредитировать иранский план, заявив, что его написал искусственный интеллект. Видимо, военные операции, похищение диктаторов, искусственный интеллект может планировать, а мирный план — это уже слишком. Первое предложение из 10 пунктов было тем, что нам направили, и, откровенно говоря, мы считаем, что оно, вероятно, было написано ChatGPT и передано Стиву Уиткофу и Джареду Кушнеру. Оно сразу же отправилось в мусор и было отклонено. Затем появилось второе предложение из 10 пунктов, гораздо более разумное, основанное на определенном обмене мнениями между нами, пакистанцами и иранцами. Именно на это предложение из 10 пунктов президент ссылался в своем посте в Truth. И, откровенно говоря, я видел еще и третье предложение из 10 пунктов, которое даже более максималистское, чем первое. Война с Ираном бьет уже не только по Тегерану, но и по самому Вашингтону. В США растет внутренний бунт против новой эскалации. Демократы все громче требуют остановить Трампа. Одни хотят ограничить его право на новые удары, другие уже говорят об импичменте и даже о 25-й поправке. Поводом стали его риторика, которую противники называют опасной и безумной. Но главный удар здесь не по Белому дому, а по доверию. Америка все больше спорит не только о войне, но и о том, кто вообще держит руку на кнопке. Нынешняя администрация в Соединенных Штатах перевернула мир с ног на голову. И меня это не устраивает. Они убивают невинных людей. Мне не нравится то, что происходит. Я с этим не согласна. Я очень злюсь, что мои налоги идут на это. При этом на улицах и в Конгрессе звучит один и тот же сигнал: стране не нужна еще одна большая война. Протесты продолжаются. Конгрессмены вносят новые инициативы, но шансы быстро снести Трампа почти нулевые. Республиканцы держат систему под контролем. Поэтому формально президент силен, но политически вокруг него уже собирается очень токсичное облако. И если конфликт с Ираном снова рванет вверх, внутри США может взорваться уже не только внешняя политика, но и сама власть. И как теперь заговорят в Вашингтоне? Это не удар в спину, а выстрел в упор. Венгрия, похоже, играла сразу на двух досках. Пока Орбан публично держал линию на поддержку США, его министр иностранных дел Петр Сиярто после взрывов пейджеров у Хизбаллы предлагал помощь Ирану. The Washington Post публикует детали разговора двух дипломатов, в котором один явно заискивает перед другим. Я просто хотел лично сообщить вам, что наши службы уже связались с вашей. Абсолютно. Если вам понадобится дополнительная информация или вы захотите связаться со мной, я всегда к вашим услугам. Все это всплыло как раз в момент, когда вице-президент США заканчивал свою поездку в Венгрию. Команда Трампа открыто поддерживает Орбана перед выборами, и потому скандал получился особенно ядовитым. Самое неприятное для Будапешта тут даже не тон, а двойная игра. Венгрия тогда пыталась откреститься от истории с пейджерами и уверяла, что устройства никогда не были на ее территории. Но если стенограмма подлинная, выходит, что Будапешт не просто оправдывался, а полез налаживать контакт с Тегераном сразу после одной из самых громких диверсионных атак в регионе. И теперь у Орбана новый образ: снаружи союзник Трампа и Нетаньяху, а за кулисами человек, который успевает быть к вашим услугам, еще и для Ирана. Россия создала свою республику в Литве. В соцсетях начали раскручивать бред про Клайпедскую Народную Республику, рисовать российские флаги над Клайпедой и даже объявлять местный порт собственностью России. Литовские спецслужбы прямо говорят, это не шутки маргиналов, а типичная схема российской дестабилизации. Сначала вбрасывают сепаратистский мусор, потом смотрят, где начнет трещать общество. Именно так Москва годами раскачивает чужие страны изнутри.
Дезинформация в соцсетях обычно распространяется не случайно, а с помощью эмоционального содержания, поэтому даже если вы делитесь им в целях критики, на практике это становится еще одним каналом для распространения такой информации. Пока масштаб у этой кампании ограниченный, но сигнал уже тревожный. Литовские ведомства следят за аккаунтами, давят на платформы и напоминают, даже если делиться такой грязью ради критики, это все равно помогает ее разгонять. В конце марта похожую атаку уже видели в Эстонии с темой так называемой Народной Республики Нарва. А еще раньше, в 2015 году, была история с Вильнюсской Народной Республикой, так называемой. То есть сценарий старый, метод тот же. Сначала фальшивый сепаратизм, потом информационный шум, а дальше попытка подточить страну изнутри. Европа нашла запасной удлинитель с розеткой. Теперь электрический ток в проводах европейцев путешествует по миру больше, чем те, кто им пользуется. Сенат Казахстана ратифицировал соглашение с Азербайджаном и Узбекистаном о создании нового энергокоридора. Электричество хотят гнать через Каспий, дальше в Азербайджан, а потом по подводной линии через Черное море в ЕС. В Астане прямо говорят, это шанс выйти на европейский рынок и диверсифицировать экспорт. Похожий черноморский проект между Кавказом и Европой действительно уже продвигается на официальном уровне и поддерживается ЕС. То есть речь о большой геоэнергетической перестройке. Казахстан пытается встроиться в схему, которая должна связать регион с Европой в обход старых зависимостей. Проект дорогой и сложный, но он уже давно вышел из стадии фантазий. В Грузии его прямо называют стратегическим, а совместная кампания по Черноморскому интерконнектору уже создана. В РПЦ сделали феноменальное заявление. Они раскрыли одну из главных загадок Вселенной. И теперь мы точно знаем, что мы не одни. Точнее, в РПЦ знают, что они не одни. Мы в них верим. Церковь давно распознала их присутствие. Не где-то далеко, не на расстоянии скольких-то световых лет, а рядом с нами. И эти инопланетяне – это ангелы Божии. Инопланетяне есть, но они не с других планет. Тогда это не инопланетяне. Как разобраться в логике? Пишите в комментарии, что думаете. А в прошлом выпуске мы рассказывали, перемирие отменяется, стороны снова обменялись ударами. Трамп сделал то, что еще недавно казалось невероятным, и намекнул, что Россия может получить наказание. Удар по престижу Кремля. Путина, похоже, вынуждают отказаться от любимого шоу. В регионах растет недовольство, а в Москве власти идут на отчаянный шаг, чтобы погасить волну. До выборов остались считанные дни, и рейтинг Виктора Орбана изменился так, что интрига стала опасной для его лагеря. В Казахстане женщин, наконец, приравнивают к мужчинам в одном принципиальном вопросе, но с таким нюансом, что споры только начинаются. Если еще не видели, обязательно посмотрите, а мы встретимся с вами уже утром.